Приветствую всех! Приближается праздник 9 мая. Москали начинают свое победобесие. У них уже закипают мозги. Парад готовится к старту. И я написал им стих. Так и называется. Парад посвящается москалям. Ты не знаешь ни ВЧ, ни полка. Вертухаем воевал твой дед в возрасте 3-летнего ребенка. Тыкал в лоб он немцу пистолет. Ты несешь, гордясь, портрет на палке, весь в медалях, ряженый петух. Внуки едут на фанерном танке, а в хрущевке холодильник пуст. Сытый немец ржет с тебя в Берлине. СССР давно отпел свой срок. Цирк-парад окончен. В магазине купишь ты боярки пузырек. Вот такой стишок для москалей накануне 9 мая. Просьба репост в интернете. С вами был Дід Олесь.